Добрый день, Геннадий. Как вам ремонт после года? То эксплуатируем хорошо, с удовольствием. Вот. Я благодарен Александру за выполненную работу и его сотрудникам. Спасибо. А есть ли какие-то замечания, критерии, которые вот были, нужно будет еще как-то подделать? Ну, если какие-то мне понравилось, что если в процессе эксплуатации возникнут какие-то недоразумения, я всегда имею возможность позвонить, и ребята приедут, все поправят. Спасибо. Все, спасибо. Счастливо.